Всем привет, с вами я Рипер, и сегодня мы будем играть с Slime Rancher, проходить дистанционное задание. Так, нам надо собрать 11 скалистых слаймов, 4 плотных слайма и одного воина. У меня тут слаймы есть. Также, ребят, не забываем подписываться на мой канал, так как скоро будет, я думаю, будет лучше видео, чем вот эти. И игры будут лучше. Просто комп пока слабо. Вот сюда. Да, вот дверь, которую я этого босса накормил, он лопнул и а ключ вот здесь с которой здесь где-то вор слайм есть. Ну-ка вот бы их найти сначала. Это так, кстати,
собирать здесь ничего нет. Так, где-то минуты 2 есть. Найти его. Я надеюсь, я справлюсь. Вообще его нет, я не знаю, где его искать. Вот вообще не видно. Ладно, чё? Хочу уже выполнить хотя бы одно задание. И на этом все будет. Итак, надо 10 морковок, 9 морковок. Сейчас я пойду за клубникой. Одну клубнику я нашел. И 2 клубники я нашел.
будет мне просто посадить клубнику сюда и лечь спать на утро, она вырастет. Потому что я больше не нашел клубники вообще, я нашел только продукцию клубнику, она вообще не собралась, так что вырастет. Вот я поспал и наконец-то первое задание, господи. Дали мне такую. Ладно. Всем пока. Не забывайте про подписку, лайк и комментарий какой-нибудь. Ну что ж, всем удачи, всем пока. Пока-пока.